Так как райотдел удобно расположен, с крыши видны все подъезды. С горы спуск, с центра заезд. Поэтому райотдела не заняли первым, мы тут уже базировались. Ни мебели, ни двери, мешки, которые стояли на окнах, не очень помогли, потому что разъезд. Один то есть, из наших бывших сотрудников сюда подходил, в окошко ему стучал, говорит, ну привет, как дела, давай переходи, будем работать, должность тебе дадут, все тебе дадут. То есть некоторые перешли тут спустя месяц или два после того, как уже тут была оккупирована территория. Тут была не, не, не пыточная, здесь людей удерживали а, с целью еще какой-то работы дальнейшей с ними, то есть агитация на выход на службу в местные органы, там, народной милиции или полиции. А, после чего отсюда людей уже передавали на агрегатный завод, где уже их пытали, там, удерживали в мешках на голове, то есть, чтобы они не видели, куда их заводят, кто их заводит, каким образом там все это происходит. А потом уже, когда человек садился на стул, ему одевали либо пакет на голову, либо электрические провода ему на разные части тела присоединяли. И пытали уже именно там. Били, ставили на растяжку, стреляли возле головы. Потом через сутки вывезли в поле, выбросили с машины. И добрался до дома пешком, до километров 12-15. Ну, после этого месяца два я ходить не мог вообще. За то, что снял флаг, просто издевались. Да, у меня сын военный с 14-го года, меня забирали из-за сына. Ну, шокер это было у них, я так понимаю, от скуки регулярно. Потом все-таки уже нервы не выдержали, они мордой об стол пару раз надели мешок и вывели в подвал. Ну, в подвале, правда, продержали, я не знаю, но долго держали, ни воды, ничего не было. Коли привели туди, прив'язали до столу. І за чим общався, коли общався і понеслась. Потім то до стінки ставили, читав до п'яті під ноги з автомата. стріляли, над духом стріляли, в руки засовували, спічки запалювали в пальці. А потім почали тягати на окопи. Сім днів окопи копав, і потім випустили мене. 17 днів всього. Я там пробув. Gracias. los